Здравствуйте! В этом видео мы разберем диагностику расстройств сна. Полисомнография – это исследование, позволяющее определить структуру сна, нарушение дыхания во сне, взаимосвязь различных параметров и стадий сна. Данная процедура представляет собой запись различных параметров организма в течение ночи. Это электроэнцефалограмма, движение глаз, электромиограмма, электрокардиограмма, запись потока дыхания, дыхательные движения, положение тела и насыщение крови кислородом. Все датчики крепятся к телу пациента. Эти данные передаются на записывающую станцию, где специалисты оценивают параметры. Данное исследование проводится в комфортных условиях. Отдельная палата, изолированная от внешнего шума, с подходящей температурой и влажностью воздуха. Удобная кровать с возможностью подобрать комфортную подушку. Начинается исследование за 1-2 часа до привычного времени засыпания пациента. Установка датчиков занимает от 30 до 60 минут. Ночь пациент проводит в отделении, а утром после снятия всех датчиков уходит домой. В течение нескольких рабочих дней проводится расшифровка исследования, после чего результаты с дальнейшими рекомендациями передаются пациенту. Противопоказаний для проведения данной процедуры отсутствуют, однако следует отложить проведение полисомнографии, если у вас имеется острая респираторная вирусная инфекция или обострение хронического заболевания. При каких симптомах показано проведение полисомнографии? Это регулярный храп, остановки дыхания во сне, фиксируемые как самим пациентом, так и окружающими, выраженная сонливость при достаточном времени сна, неосвежающий сон, неприятные ощущения в руках или ногах при засыпании, регулярные движения конечностей во время сна, пробуждение в течение ночи от ощущения удушья или нехватки воздуха. Подготовка к исследованию. В течение дня не употреблять кофеин содержащих и других тонизирующих и энергетических напитков. Приготовить с собой удобную одежду для сна. Стереть лак с указательного пальца для записи насыщения крови кислородом. Для мужчин побриться, если имеется щетина, для лучшей фиксации датчиков. Перед исследованием не использовать крема или лосьоны для тела. Существует скрининговый метод диагностики нарушения дыхания во сне – респираторный мониторинг. Этот метод позволяет провести быструю оценку и сортировку в случаях, когда есть подозрение на наличие проблем с дыханием во сне. Как проходит исследование? Отсутствие большого количества датчиков позволяет проводить исследования в амбулаторных условиях, то есть дома. Перед сном пациент надевает прибор, который программируется заранее. Система негабаритная, крепится на руку как часы, плюс 2 небольших датчика. С оборудованием можно передвигаться, ложиться спать и вставать в привычное время. Прибор регистрирует следующие сигналы: дыхательный поток, храп, пульс, насыщение крови кислородом. По результатам исследования врач может сказать, какие следующие шаги необходимо предпринять дальше.